Приветствую всех! Раз сегодня заговорили о геле мед, расскажу вам сегодня свой отзыв тоже. У меня средний сын, у него такой диагноз был гиперчувствительность бронхов, потому что врачи не могли объяснить, почему он, выходя на улицу на прогулку, да, в холодное время года, это начиная с ноября там, по апрель, мы на севере живем, он начинает кашлять, как будто у него бронхит. Приходим к врачу, а бронхи чистые, все нормально, а ребенок кашляет страшно. Вот объяснили этим гиперчувствительность бронхов, и все. Это постоянно продолжалось, не могла я на это смотреть, потому что холодное время года, это круглогодично почти ребенок кашлял у нас. И начали вот этот гель-мед пить, у нас вот этот кашель прошел, слава богу, представляете? Вот.